мне она сказала. Что же, боюсь я, что ли? Нет. Так решено, я выведаю тайну старухи. Больной души. Кто пел? Люди.
Король меня слыхал.
ради бога, не пугайтесь. Я не стану вам вредить, я пришел вас умолять о милости одной. Вы можете составить счастье целой жизни. И оно вам ничего не будет стоить. Вы знаете три карты. Для кого вам беречь вашу тайну? Когда-нибудь знали вы чувство любви, если когда-нибудь ты и восторг юной любви, если хоть раз улыбнулись вы на ласку ребенка, если в вашей груди билось когда-нибудь сердце, то я умоляю вас чувством супруги. Сопричина с грехом ужасным, с пагубой блаженства, с дьявольским условием. Вы стары, жить недолго вам, и я ваш грех готов взять на себя. Открыйте мне, откройтесь мне. Вот и ребячица, хотите ли означить мне три карты?